В нашей стране, конечно, есть люди, которые не носили или не носят шубу, но чтобы не ели, сомневаюсь. До Нового года еще далеко, но я предлагаю вспомнить, как здорово сочетается слабосоленая рыбка со сладкой и сочной свеклой. В сегодняшнем меню лайт-вариант селедки под шубой, но только без шубы и майонеза. Итак, нам понадобится одна отварная свекла. Нарезаем ее тонкой соломкой. И по такому же принципу поступаем с яичными белками. Само собой, для этого предварительно отварим 4 куриных яйца. Надвое порезанную половину луковицы тоже нарезаем тонкими полосками. Приправляем солью и сахаром, а также сбрызгиваем уксусом или лимонным соком. Тонкими ломтиками нарежем и филе сельди. А вот для соуса разотрите оставшиеся от яиц желтки с сахаром и смешайте с йогуртом натурального вкуса. По желанию можно добавить пол чайной ложечки горчицы. Смешиваем все салатные ингредиенты и заправляем салат соусом. Легкий пикантный вкус и незатейливая подача подкупает с первого взгляда. И кто знает, может, с моей легкой руки этот салат станет преемником всеми любимой селедки под шубой.